Готовить посадочные талоны и паспорта в раскрытом виде. Пассажиров с детьми, бизнес-класса и держателей карт лояльности приглашают в первую очередь. Благодарим за внимание. С целью недопущения распространения коронавирусной инфекции и уменьшения количества близких контактов необходимо соблюдать социальную дистанцию. Роспотребнадзор обязал соблюдать дистанцию не менее метра. Внимание, заканчивается посадка на рейс 130 Сочи-Москва в авиакомпании «Победа». Пассажиры приглашаются к выходу номер 27. Сведения пассажиров на посадку изменят на номер 27. The airline to Moscow Vnukovo has started. Would all passengers for this flight please go to gate 27? Passengers with children, business class and frequently flying passengers are invited first. Thank you.